Добрый день. Сегодня у нас Chevrolet Cruze. Будем менять заднюю стойку. Использовать будем фирмы Подсмал. Поднимаем, снимаем, меняем. Ну, поднял автомобиль, открутил колесо. Откручиваем два верхних вот этих болта. Это головка на 18. Откручиваем один нижний болт, вот этот, головка на 21. Как видите, они немножко нестандартные европейского размера. Для того, чтобы пружина не вывалилась, поджимать снизу будем стойкой гидравлической и снимаем амортизатор. Откручиваем. Вот амортизатор мы сняли, как видите, он мокрый весь был, уже отрабатывать нормально не отрабатывает, стучит. Откручиваем эту гайку, чистим, поливаем ее ВД-шкой, откручиваем, переставляем на новый амортизатор и закручиваем. Сейчас достану новый амортизатор, покажу вам. Такой будем использовать амортизатор фирмы Подсмал P133-32-639. Это оригинальный номер, а по Подсмалу PGCB-009 идет. Что с левой, что с правой стороны, он устанавливается одинаковый. Идет амортизатор, газонаполненный. Надо будет его сначала прокачать. Сейчас мы на него установим верхнюю опору, чашку опорную, пыльник, и прокачаем его перед этим. Со старого амортизатора мы откручиваем головкой на 15 гайку, снимаем опору, снимаем пыльник с отбойником. Ну, выкидываем этот амортизатор. И 5-6 раз этот амортизатор, опору я прикрутил для того, чтобы удобнее было надавливать. Надавливаем его вниз, и он сам вертикально выдавливает его газом вверх. 5-6 раз для того, чтобы прокачать амортизатор, чтобы потом он работал долго и качественно.
уже заметно туже стал работать. Для чего это делается? Выгнать воздух из масла, потому что при транспортировке он перевозится и вверх, и вниз, и боками лежа. Вот мы его прокачали. Теперь мы ставим пыльник. Ставим опору и закручиваем гайку. Головка на 15. Затягиваем. После того, как мы прокачали амортизатор, ложить его уже не нужно. Должен стоять всегда вертикально. Чашку я установил, болтики смазал. Берем, устанавливаем на место. И затягиваем. Все, задняя стойка установлена. Также меняем вторую сторону. Убираем гидроподпор. И устанавливаем колесо. Все, заднюю стойку мы заменили. Всего вам доброго.